На сегодняшний день у нас по республике за последние сутки зафиксировано 44 случая новой коронавирусной инфекции, из них 20 город Якутск, 5 это подтвержденные анализы по Оленёвскому улусу, по 3 Мирнинский и Мирено-Кангаласский район, ну и в нескольких районах по 2, по 1 случаю. У нас сегодня 25 человек находятся в крайне тяжелой ситуации, из них 4 на аппаратах искусственной вентиляции легких. Хочу сказать, что в целом у нас за последнее время, 16 августа, наблюдается стабильное снижение заболеваемости. Мы сейчас вышли на уровень порядка 45 случаев в день и ниже. Из них примерно половина по городу Якутску. То есть если раньше у нас 80% заболеваемости приходилось на город Якутск, то вот последние дни мы уже видим, что примерно 50 на 50 между городом Якутском и остальными муниципальными районами. Вместе с тем, конечно же, ситуация остается напряженной. У нас коэффициент распространения коронавирусной инфекции, он где-то в районе единицы, от 0,9 до единицы. Главный санитарный врач республики внес в мой адрес предписание о том, что все-таки нам ограничительные меры, которые остались, необходимо продолжить. И сегодня такой указ соответствующий будет выпущен, хотя, конечно, при этом некоторые послабления в части работы культурных учреждений и так далее мы будем делать. Но ко мне поступает много вопросов по работе бассейнов, по работе кинотеатров. По ним принято решение, что все-таки мы будем их открывать при стабилизации ситуации с 15 сентября этого года. Сегодня на оперативном штабе республиканском мы очень подробно обсудили открытие учебных заведений с 1 сентября по республике, начиная от детских садов, заканчивая вузами. Хочу сказать, что в целом решения все приняты. У нас учебный процесс начинается в очной форме. В целом по всей республике. Вместе с тем, конечно же, по каждой группе у заведения будут приняты отдельные решения. По детским садам там все понятно. С 1 сентября они все начинают работать в очном режиме с соблюдением определенных новых требований, которые уже доведены до всех детских садов. И я думаю, что здесь никаких вопросов не возникает. По работе средних специальных учебных заведений и вузов в сентябре месяце, кроме как первые курсы будут учиться в очной форме, все остальные будут учиться дистанционно или будут проходить практику. Это в течение сентября. Если ситуация будет позволять, то с 1 октября они уже перейдут на обычный режим работы. Больше всего вопросов было по школам. Принято решение, что школы в населенных пунктах до 5000 человек будут работать в обычном режиме, без никаких нововведений. Конечно же, с соблюдением тех санитарных норм, которые сегодня уже есть, масочный режим, обеззараживание воздуха. По школам в населенных пунктах, где свыше 5000 человек, принято решение рекомендовать муниципальным районам и городским округам в случае необходимости принимать решение, что в очной форме будут учиться классы с 1 по 4, то есть начальная школа, и 9 и 11 классы. По основным предметам 9 и 11 класс. Остальные дети могут учиться в дистанционном режиме, но опять же при необходимости могут какие-то курсы, уроки проходить уже в очной форме в школах. Но хочу обратить внимание, что это только рекомендация. Окончательное решение принимают главы муниципальных районов и городских округов на местах. В частности, по городу Якутску мы сегодня обсудили с мэром города. Принято решение, что по поселкам, которые входят в городской округ, по селам, дети будут учиться в нормальном режиме, так как обычно, а вот в центральной части города как раз по тому режиму, который нами рекомендован. А, например, в Нерюнгри, где позволяет учебу проводить в очной форме без никаких ограничений, будет соответствующий учебный процесс происходить так, как обычно. Поэтому здесь последнее слово за главами муниципальных районов и городских округов. Рекомендации от республиканского оперативного штаба по организации учебного процесса, они уже все доведены. Конечно же, мы очень сейчас просим родителей максимально прививать своих детей от гриппа.
это тоже необходимо, потому что сейчас как раз время сезонных болезней, вот ОРВИ, грипп, и сегодня вакцина вся уже в республику поступила по гриппу, и необходимо нам ее как раз в ближайшие недели уже до школ довести, и с тем, чтобы в школах непосредственно все прививки были поставлены. Это очень важно для сохранения здоровья детей. Ну, вот это такой опасный период, когда как раз с одной стороны и ковид у нас так есть, и с другой стороны вот как раз сезонные заболевания, которые могут здоровью детей тоже повредить.